Представляем вашему вниманию «Оскульзачьи слезы». У каждого зверя своя защита. У медведя могучие лапы, у волка крепкие зубы, у быка и барана рога, а у зайца только одна защита – длинные ноги да зайчьи горькие слезы. От всякого зверя терпит заяц. Научила зайца нужда свои следы путать, крутить, петлять. Только охотник Микитов знает, как распутывать зайчьи хитрые петли. Жил так-то, поживал в лесу заяц Вася, построил Вася подтелка избушку. А проходила мимо избушки лиса личея плачея, заметила лиса дымок, заяц печку топит, стучит в оконце. Кто там? Ох, это я, личея плачея, иду с дальней дороги. Намочил меня дождик, пусти, дружок, обогреться, хвост обсушить. Пожалуйста, заходи, грейся. Вошла лиса в зайцу избушку, присела на лавку, протянула через всю избушку хвост, зайцу ступить некуда. А лиса ночь проспала, а днем не уходит. Собирался заяц утром печку топить, а лиса ему говорит: «Ох, зайчище, поворотиться не умеешь. Уж очень много вас, зайцев, в лесу развелось». Вышел из своей избушки заяц, заплакал. Идет он по лесу, горько плачет. А навстречу ему звезд полкан. «Здравствуй, Вася, что как горько плачешь? Как же мне плакать? Была у меня избушка под зеленой елкой. Жил я, проживал, никого не трогал. А проходила мимо леса, личея плачея. Попросила обсушиться, пустил я ее. А теперь сам рад, выгнала меня леса из своей избушки». «Не горюй, не плачь, Васенька, я помогу тебе выгнать лису». Гав, гав, гав! Уходи, лиса и зайцев из избушки. Ух, как выскочу, как выпрыгну, пойдут клочки по заулочкам. Ну, Вася, видно, у тебя из избушки не лиса, а сам серый волк засел. У меня зубы старые, мне волка не одолеть. Не гневайся на меня, я пойду. Шел полкан своей дороги. А заяц присел на пенек, опять горько плачет. А проходил лесом баран. Бе-бе, а чё, Вася, плачешь? Как же мне плакать? Была у меня избушка под зеленой елкой. Жил я, проживал, никого не трогал. А проходила мимо леса, личея плачея. Попросила обсушиться, пустил я ее, а теперь сам рад. Выгнала меня лиса из своей избушки. Это беда, не беда. Прогоню я лису. Пе-пе, уходи, лиса из зайцовой избушки. Ух, как выскочу, как выпрыгну, пойдут клочки по заулочкам. Но баран в лес, а заяц выскочил на поляну. Присел под куст, опять плачет горько. А ходил по поляне веселый петушок Петя. Увидел петушок зайца. И Санька, о чем горько плачешь? Как же мне плакать? Была у меня избушка под зеленой елкой. Жил я, проживал, никого не трогал. А проходила мимо леса, личея плачея. Попросила обсушиться, впустил я ее, а теперь сам рад. Выгнала меня лиса из своей избушки. Я прогоню лису, вытирай слезы, иди за мной. Нет, Петя, не выгонишь ты лису. Полкан гнал, не выгнал. Баран гнал, не выгнал. Как же тебе, петуху, выгнать лису? Вытирай слезы, иди за мной. А если мы выгоним, так сама уйдет. Кукареку, солнышко встало. Встает охотник Микитов, берет ружье, идет в лес добывать лису. Кукареку.
Как услыхала про охотников Микита в лесе, а спички дала в дайзе с бугом. Чуть не успел зайти с ног, а заяц привел петуха в избушку. Накормил, напоил, у себя жить оставил. И они остались с друзьями на весь винный век.